Президент Азербайджана Ильхам Алиев оказался в эпицентре серьезного дипломатического кризиса, который выходит далеко за рамки двусторонних отношений с Москвой. По сообщениям российских источников, Кремль выставил Алиеву фактический ультиматум: либо публичные извинения за недавние заявления о советской оккупации и антироссийскую риторику, либо масштабное давление, включающее ограничительные меры в отношении азербайджанской диаспоры в России, экономические рычаги и дипломатическое переориентирование в сторону Армении. Первым сигналом, как отмечают СМИ, стал арест в Москве бывшего руководителя театра сатиры Магомедали Агаева, связанного с азербайджанскими элитами. В экспертной среде считают, что подобные шаги Москвы – это не случайные эпизоды, а часть стратегии. Окружение Алиева может быть использовано как инструмент давления, пока сам президент не скорректирует курс. Исторический контекст, по мнению аналитиков, только усиливает напряженность. Политолог Рамис Юнус напомнил, что еще в 90-х годах Россия использовала угрозы в адрес Азербайджана, когда министр обороны Павел Грачев заявлял, что страна будет страдать, если выведет российские базы. По мнению экспертов, Москва традиционно рассматривала Южный Кавказ как зону своих интересов, а попытки самостоятельной политики воспринимала как вызов. Особое раздражение в Москве, как сообщают российские СМИ, вызвало заявление Алиева в интервью арабскому телеканалу о том, что установление советской власти в Баку в 1920 году было оккупацией. В ответ на это в российских эфирах напомнили, что отец нынешнего президента, Гейдар Алиев, десятилетиями служил в КГБ, дослужился до звания генерал-майора и занимал высокий пост в силовом ведомстве так называемого оккупанта, намекая на то, что если СССР оккупировал Азербайджан, то его отец делал карьеру в структурах этой самой оккупационной власти. Таким образом, Ильхам Алиев фактически поставил под сомнение не только советское прошлое, но и собственное семейное наследие, что по версии медиа восприняли как оскорбление. Аналитики отмечают, что в условиях кризиса Кремль активно использует информационное давление. Образ неблагодарного наследника становится выгодным для российской пропаганды. Параллельно азербайджанские эксперты предупреждают, что нынешний конфликт с Россией может иметь последствия, схожие с украинским сценарием. Политолог Алтай Геюшев подчеркнул, что после попытки урегулирования ситуации в Украине Москва может обратить внимание на Южный Кавказ. По его словам, регион превращается в арену борьбы между Россией и Западом, а сдерживающим фактором для Азербайджана остается только Турция. Однако гарантии со стороны НАТО в лице Турции вызывают сомнения. Россия – ядерная держава, и, как отмечают наблюдатели, никто не может предсказать, насколько далеко Альянс готов будет зайти в защите Баку. В российских медиа и экспертных кругах уже звучат версии о том, что Москва может использовать военные сценарии давления на Азербайджан. Речь идет, как пишут комментаторы, о гипотетических планах применения ракетных систем или беспилотников, а также захвата стратегических территорий. Хотя официальных решений по этому поводу нет, аналитики подчеркивают: сам факт обсуждения подобных идей демонстрирует резкость риторики и направление возможного давления. Символическим показателем охлаждения отношений стало поведение Путина и Алиева на международных площадках. Если ранее лидеры встречали друг друга с теплом, то на последнем саммите в Пекине они ограничились сухим протокольным рукопожатием. По мнению экспертов, этот жест стал демонстративным сигналом. Отношения потеряли доверительный характер, а азербайджанская элита больше не может рассчитывать на особый статус в Москве. Кирилл Кабанов отметил, что для азербайджанских лоббистов в России наступили тяжелые времена, так как контакты с ними начинают считаться токсичными. На фоне давления Москвы Баку усиливает военное сотрудничество с Турцией. Министр обороны Азербайджана Закир Гасанов посетил Турцию и принял участие в выпускных церемониях ведущих военных училищ страны. Как отмечают эксперты, Турция активно готовит кадры для азербайджанской армии, а Эрдоган демонстрирует, что Анкара остается стратегическим партнером. Однако именно этот союз вызывает настороженность у России. Военное влияние Турции в Азербайджане усиливается, что Москва может воспринимать как прямой вызов. В то же время Армения ведет активную дипломатию и укрепляет позиции.
Никол Пашинян на саммите ШОС в Китае подписал соглашение о стратегическом партнерстве с Пекином. Китай, по сообщениям СМИ, открыто заявил о поддержке территориальной целостности Армении и выразил готовность развивать экономические и инфраструктурные проекты в рамках инициативы «Пояс и путь». Эксперты считают, что этот шаг выводит Ереван на новый уровень взаимодействия с крупной державой и формирует для Армении новую опору, что значительно осложняет позицию Баку. Не менее показательно и установление дипломатических отношений между Арменией и Пакистаном. Отметим, что до того момента, пока Карабах был под контролем Армении, Исламабад не признавал Армению как независимое государство, а по позиции Пакистана такой страны, как Армения, фактически не существовало. Однако теперь мы видим, что дипломатические отношения начинают налаживаться. Азербайджан, в свою очередь, столкнулся с отказом Индии поддержать его вступление в ШОС. Несмотря на поддержку Китая, заявка Баку вновь была заблокирована. В ответ Пакистан и Беларусь заблокировали заявку Армении, что, по оценке экспертов, превратило саму организацию в инструмент взаимных дипломатических блокад. Иран также усиливает давление, обвиняя Азербайджан в предоставлении своей территории для проникновения израильских беспилотников в воздушное пространство Ирана. Как отмечают иранские официальные лица, это создает для Баку дополнительный фронт напряженности. Отношения с Тегераном и так были непростыми, а теперь Иран фактически открыто обвиняет Алиева в пособничестве врагу. На этом фоне риторика Алиева не смягчается. Он продолжает использовать термин «Зангезурский коридор», несмотря на то, что в Вашингтоне было зафиксировано соглашение о реализации маршрута Трампа, исключающего идею коридора. Никол Пашинян жестко отреагировал, заявив, что подобные высказывания искажают договоренности и подрывают доверие. Все эти факторы складываются в крайне напряженную картину. По оценкам аналитиков, Россия демонстрирует готовность к жестким мерам против Азербайджана, включая экономическое давление, дипломатическую изоляцию и обсуждение военных сценариев. Турция укрепляет союз с Баку, но не гарантирует полной защиты от России. Армения активно выстраивает новые связи с Китаем, Индией и даже Пакистаном, расширяя поле дипломатической поддержки. Иран усиливает претензии к Азербайджану из-за сотрудничества с Израилем. В этих условиях Ильхам Алиев оказался в ситуации, когда пространство для маневра резко сужается. С одной стороны, он демонстрирует решимость и продолжает использовать националистическую риторику. С другой, сталкивается с нарастающим давлением со всех сторон. Холодное рукопожатие Путина и демонстративные аресты в Москве стали лишь первыми звоночками. По мнению экспертов, Кремль дает понять, терпение на исходе и дальнейшая эскалация может привести к сценариям, которые еще недавно казались маловероятными. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные новости мира и нашего региона.